Когда Джесси впервые вошла в поместье мистера Грейсона, она выглядела слишком маленькой для этого огромного мира. Ей было 11, за спиной приют, впереди пустота. Никто не знал, откуда у нее этот взгляд, прямой как стрела, и тихая решимость, будто она уже прожила жизнь длиннее, чем могла вместить. Грейсон был человеком странных причуд и безжалостных развлечений. Он сколотил состояние на риске: нефть, азартные игры, лошади. Все, чего он касался, превращалось в золото, кроме одного дикого жеребца по кличке Торнадо. С тех пор, как его привезли с горных пастбищ, никто не смог к нему подойти ближе, чем на 3 шага. 3 тренера пострадали, 1 едва не погиб. Конь ломал загоны, кусал железо, бежал как буря. Однажды, во время обеда, Грейсон с усмешкой бросил: 10 миллионов тому, кто оседлает Торнадо. Это была шутка, вызов миру. Но Джесси, стоявшая неподалеку, подняла глаза. «Я попробую», — сказала она тихо. В комнате рассмеялись. Маленькая худая девочка, босая, с руками, дрожащими от холода. Но в ее голосе было что-то, что заставило Грейсона прищуриться. Он знал тысячи людей, и ни один не смотрел так, как она. На следующий день она стояла у ограды. Торнадо метался, взбивая копытами пыль. Девочка не взяла ни кнута, ни уздечки. Только яблоко в ладони и бесконечное терпение. Она стояла, молчала, дышала вместе с ним. День, другой, третий, она просто приходила и ждала. Грейсон наблюдал издалека, раздраженный и любопытный. Он привык, что все в мире подчиняется силе. Но девочка действовала иначе, мягкостью, вниманием. Она не ломала коня, она слушала его. Прошла неделя. Торнадо перестал бить копытом, перестал ржать при ее приближении. Он стал дышать в унисон с ней. Тогда Джесси шагнула вперед, медленно положила руку ему на шею. Конь вздрогнул и остался стоять. Когда она впервые села на него, мир будто остановился. Грейсон, стоявший у ограды, не мог поверить своим глазам. Буря, от которой спасались взрослые мужчины, позволила ребенку себя оседлать. Конь сделал шаг, потом еще. Пыль поднялась золотым облаком, солнце упало им на плечи. Грейсон долго молчал. Потом подошел, вынул из кармана чек. «Ты знаешь, что теперь должна получить свои 10 миллионов», — сказал он негромко. Джесси улыбнулась. «Я пришла не за деньгами. Я просто хотела, чтобы кто-то поверил, что я могу». Он не ответил, только посмотрел на нее, и впервые за долгие годы почувствовал, как что-то внутри стало мягче. Позже Грейсон все же перевел деньги на ее имя. Но Джесси не потратила ни цента. Она открыла приют для детей и назвала его «Торнадо», в честь коня, который впервые позволил ей почувствовать свободу. А сам Грейсон еще долго стоял у окна своего особняка, глядя на пустой загон, где когда-то бушевала буря. И думал: иногда, чтобы оседлать дикого зверя, нужно просто не пытаться победить его. Нужно понять.